Сегодня вечером серия мощных взрывов прогремела в столице Катара – Дохе. По данным арабских СМИ, целью ударов стала штаб-квартира политического крыла Хамас, где в этот момент находились ключевые представители организации. Армия обороны Израиля и служба Шабак официально подтвердили операцию, заявив, что нанесли точечный удар по высшему руководству террористической организации. По предварительным сведениям, в числе ликвидированных оказался Халиль Аль-Хайя, глава политбюро движения и ключевой переговорщик по сделке об обмене пленными. Некоторые источники также утверждают о гибели Захира Джабарина, Халида Машаля и ряда других высокопоставленных деятелей, однако на данный момент эти сведения не получили официального подтверждения. Израильская сторона назвала операцию «Пик огня» и подчеркнула, что действовала в интересах своей национальной безопасности. Особую резонансность атаки придал тот факт, что она совпала по времени с переговорами между руководством Хамас и властями Катара по поводу предложенного Соединенными Штатами перемирия в Газе. Таким образом, дипломатический процесс фактически оказался сорван, и посреднические усилия Катара, долгое время воспринимавшегося как одна из ключевых площадок для диалога, были поставлены под угрозу. Власти Катара выступили с резким и крайне эмоциональным заявлением, охарактеризовав произошедшее как трусливую атаку на жилые дома и вопиющее нарушение международного права. Правительство подчеркнуло, что речь идет не только о покушении на представителей палестинского движения, но и об угрозе безопасности жителей столицы Катара, которые оказались в эпицентре ударов. Эмирский двор выразил твердую позицию, что подобные действия не останутся без ответа, и пообещал принять все меры для защиты своих граждан, а также обратиться к международным структурам для привлечения виновных к ответственности. Объединенные Арабские Эмираты в своем заявлении подчеркнули, что действия Израиля несут прямую угрозу региональной безопасности и стабильности. В Абу-Даби указали, что удары, нанесенные по столице суверенного государства Персидского залива, могут стать опасным прецедентом, подрывающим основы международных отношений в регионе. Эмираты отметили, что подобные акции еще больше осложняют возможность мирного урегулирования палестино-израильского конфликта и ведут к расширению зоны нестабильности на всем Ближнем Востоке. Саудовская Аравия выступила в схожем ключе, заявив, что атака на Катар является прямым вызовом не только арабскому миру, но и международному сообществу. Эр-Рияд подчеркнул, что Израиль своими действиями демонстрирует полное пренебрежение международным правом и суверенитетом других государств. В заявлении саудовского МИД говорится, что атака не может рассматриваться иначе, как попытка сорвать посреднические усилия и перевести регион в состояние постоянной войны, что крайне опасно для всей архитектуры безопасности Персидского залива. Турция также выступила с осуждением и охарактеризовала действия Израиля как вероломные и направленные на подрыв международных переговорных процессов. В Анкаре подчеркнули, что удар по Дохе стал не просто военной акцией, но и атакой на дипломатические усилия, которые предпринимались на протяжении последних месяцев. Турецкое руководство заявило, что Израиль своими действиями ясно демонстрирует отсутствие стремления к миру и готовность продолжать эскалацию. Кроме того, турецкая сторона подчеркнула, что нанесение удара по столице Катара является нарушением суверенитета государства и грубым игнорированием международных норм. Иран выступил с максимально жесткой реакцией. В Тегеране заявили, что израильский удар представляет собой новый акт агрессии, который создает дополнительные угрозы для всей системы региональной безопасности. Иранские власти подчеркнули, что Израиль в очередной раз продемонстрировал готовность нарушать международные договоренности и действовать в обход любых дипломатических механизмов. В заявлении МИД Ирана говорится, что подобные действия неизбежно приведут к еще большей радикализации обстановки, а последствия для региона будут катастрофическими. Соединенные Штаты, в отличие от ближневосточных стран, воздержались от эмоциональных оценок. Вашингтон ограничился выпуском предупреждения для американских граждан, находящихся в Катаре, и объявил о временном закрытии посольства в Дохе. Официальные лица в администрации США пока никак не прокомментировали сам факт удара, однако источники американских СМИ расходятся в оценках.
Часть утверждает, что США были заранее уведомлены о готовящейся операции. Другие же настаивают, что атака стала неожиданностью даже для Белого дома. Израильские СМИ сообщают, что в операции участвовало около 15 боевых самолетов, которые выпустили по меньшей мере 10 ракет по целям в районе Лусейла на окраине Дохи. Израильская армия заявляет, что удары наносились исключительно по объектам Хамас и что были предприняты все возможные меры для минимизации жертв среди гражданского населения. Однако степень разрушений и число пострадавших пока остаются неизвестными, а катарские источники сообщают о значительном ущербе жилым кварталам. Премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньяху заявил, что операция «Пик огня» является лишь началом крупномасштабной кампании, и в ближайшие дни армия обороны Израиля готова начать наземное вторжение в Газу. По словам министра обороны Израиля Катца, если Хамас не сдаст оружие и не освободит всех заложников, сектор Газа будет полностью уничтожен. Таким образом, израильское руководство открыто демонстрирует намерение перейти к максимально жесткой фазе противостояния. Атака на Катар стала событием, которое многие эксперты уже называют переломным моментом. Впервые Израиль нанес прямой удар по столице государства Персидского залива, где традиционно находились иммигрантские структуры Хамас под покровительством эмира Аль-Тани. Этот шаг не только разрушает роль Катара как ключевого посредника, но и серьезно меняет общую расстановку сил в регионе. Аналитики подчеркивают, что последствия могут оказаться катастрофическими. Переговорный процесс фактически парализован, доверие к посредническим миссиям подорвано, а регион рискует скатиться в новый виток конфронтации. Израиль на данный момент уже ведет боевые действия на 7 направлениях – в Газе, Ливане, Сирии, Йемене, Иране, Иудее и Самарии. И теперь к этому списку стран, оказавшихся вовлеченными в конфликт, добавился и Катар. Ситуация остается крайне напряженной и непредсказуемой. Одни источники утверждают, что в результате атаки ликвидирована вся верхушка Хамас, другие уверяют, что некоторые ключевые фигуры, включая Халеда Машаля, сумели выжить. Власти Катара приостановили посреднические усилия по сделке по Газе до дальнейшего уведомления, а региональное сообщество затаило дыхание в ожидании того, какие шаги последуют дальше. Пишите свое мнение в комментариях и подписывайтесь на Reg News, чтобы не пропускать самые важные и актуальные новости мира и Ближнего Востока, а также получать инсайдерскую информацию из первых рук.